La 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 la. We're on the streets tonight, chasing our dreams, the city is ours. Like wolves that come out at night, we run through the dark and you hear us howling. Shadows dancing, hands up to the sky. Throw our sorrows in the ring of... Я смотрю, у вас фирменная Олимпийка Адидас. На минуточку. Идемте, вечно спустимся. Холмис прямо у меня там выход, знаете куда? На реку. Да ладно, серьезно, прям на реку? Прям море на самом деле. Ну-ка. Каждый день хожу туда, моюсь, как ванна чисто пофлексить, знаете. Смотри, какие цветочки красивые. Да. Я вижу один цветочек, Васечек. Как тебе мой дом, Холмис, а? Что значит холмис? Типа рэперы все такие, йоу. Ну это типа какое-то обращение к очень близким людям. Прям рядом с рекой, то есть попарился, да, потом сразу сиганул в реку. If only for tonight, you could be mine, then I would be yours. So let's get out of sight, forget about time, get lost in each other. Shadows dancing, hands up to the sky. Throw our sorrows in the ring of fire. Wild love, we're just gonna get high and go crazy on it. Light up, so everybody knows that we're back in town. Break the rules, we love it, there's no stopping us. Wild love, we're just gonna get high and go crazy now. Wild love. Видела его. Конечно. Или еще идею поставим станцию, платный Wi-Fi. Можно. Где-то вообще будет бабочки будем грести. Интернет по талонам раньше был по картам, когда тебе давали 50 мегабит. Вот примерно то же самое будет. Как вам расцветочка? Слава Украине! Казалось бы, да? Слава вільної України. Е-е-е. Дальше поймать сеть 4G, чтобы отправить видосик. Какой видосик? Как костер горит. И как успехи? Половина. Ясно. Что за костер? Ну как оно, Татьяна Антоновна, без мужиков-то? Справляемся. Справляемся, да? Да? Как говорится. Костер горит, и ладно. Фоны не нужны. Господи, это стабилизатор. Если надо, мы огонь разожгем И бабу в бане остановим. и мух поубиваем. И мух поубиваем. Все нормально. I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips 1,000 times. Залез он сюда, пролез под забор. Сейчас сиганул обратно через забор. Только белую жопу и было. Ты понимаешь, что это будет слышно на видео? Да. И Разговоры вырваны из контекста. Бай, Лена. что, прям как в играх, типа, вас заметили. Тут ничего не видно все равно. See it in your smile. Что мы жарим? Мы жарим колбаски. I've ever wanted. Колбасочки. Покажи, А тут опа, опа. Какая прелесть. И все это без мужиков. Вот это вообще без Это мужиков можно было. Мы так старались это сделать. Ждите обзор этой еды на нашем канале. А Таня всем заправляет. Татьяна, да, у нас самый главный не мужик. И Таня такая, Витя. Инстаграм поколения, так сказать. Когда нам никто не может организовать романтический ужин, мы сами его себе. Логично.
tell you time and time again. Блин, вон тебя вообще не видно. Свечка, тебя подсвечу. Ну ладно. Да не ест. Вот эти очень много дают. Вот это очень похуй за нее. Вот это тоже. Ну. Если кто не понял, это про свечки.